Хай-хай, на связи Виви. Сегодня я прохожу квест, который называется "9 мировых колонн". Для начала важно, статую Геоархонта перед этим нужно прокачать до максимума, потому что за каждый уровень нам дают по одному камушку, и именно эти камушки нам понадобятся. Поехали! Итак, проверьте багаж. У вас должно быть ровно 9 камней прошлого. Статуя дает их до 9 уровня. Вот. И далее мы направляемся к локации склон Зимородка. Вот эта локация. Там и находится наш квест. На локации вы, кстати, увидите 9 колонн, и на карте они все отмечены желтыми точками. И наша основная задача... Ой, тут у нас сундук. Ну, забираем сундук, конечно же. И наша основная задача это просто вставить камни в каждую из таких колонн. Все очень просто, если знать, куда идти и что делать. Вот, у нас первая колонна здесь. Я здесь ускорю этот момент, потому что я очень долго залезала на это все. И очень долго искала правильное место, где вставить этот камушек. Вот этот вот рисуночек должен появиться. И мы вставляем камушек. Вот, и нас будет обязательно выкидывать с этой статуи, если что. Вот, появляется вот такая вот кат-сцена. Да, вот. И за каждую из таких статуй нам будут выдавать по одному богатому сундуку, что тоже очень приятно в целом. Вот, поэтому мы сейчас забираем первую и идем далее. А вторая колонна тут у нас защищена ветряным потоком, как вы видите, поэтому тут или взлететь лучше, или я вот просто поставила геопутешественницей колонну, и будет так проще добраться до этой колонны. Вот снова я ускоряю процесс лазания по этой колонне, но наша основная задача просто вставить камень. Вставляем второй камушек. Снова появляется кат-сцена, нас, естественно, выкидывает с этой статуи, и мы уже видим, что у нас появляется сундук. И у нас вот такой вот шум в каком-то вот забытом храме. Вот. Забираем наш богатый сундучок. И теперь мы можем идти далее к следующей колонне. Вот она находится прямо по курсу, и сразу же на нее успеваю взлететь, поэтому вставляем камушек. Снова нас выкидывает. Ну, далее все как бы по стандартной схеме, скажем так. Вот. Я, кстати, заметила, что там не разбитая груда камней. Нужно будет в следующий раз вернуться и забрать. Вот. Сундук готов. Можем забирать и уходить. Далее от предыдущего места нам нужно пробежать вот по этому маршруту и залезть наверх. Надеюсь, мне хватит стамины. Да, к счастью, хватило. Вот у нас тут находится статуя, и вот мы вставляем еще один камушек. Далее все то же самое. Вся та же история. Нас выкидывает из статуи, появляется кат-сцена, появляется сундучок. И вот непонятно, что в храме. Забираем сундук. И теперь двигаемся к следующей колонне. Вот она у нас находится тоже чуть ниже. К ней, слава богу, не надо будет так залезать, проблематично. Поэтому отправляем камушек сюда. Что очень приятно, что с каждой такой колонны дают еще плюс по одному сундуку. То есть помимо основной награды, которая нас будет ждать, мы еще собираем дополнительно сундуки. Так, тут у нас был босс. Ой, это был не босс, это у нас был папоротник. Поэтому мы идем дальше. Далее у нас следующая колонна вот здесь. Снова я ускоряю, потому что я тоже проблемно залезала, как обычно. Вот. Тут еще правильно найти место. Так, и снова вся та же история. Ничего не меняется.
Поэтому я ориентировалась, если что, то я ориентировалась именно на желтые точки по карте. Все эти колонны, они находятся по кругу локации. Вот, поэтому мне это лично помогло хорошо ориентироваться. Вот. Далее вот у нас еще одна. Снова у меня проблема с тем, чтобы залезть, поэтому под наклоном проще всего залезать. Вот. И отдаем камушек. Так, еще ориентир в том, что кончики каждой из колонн, они будут загораться вот такими вот символами. То есть, если вы видите колонну, в которой нет вот этих геометрических символов, они не зажжены, значит, в этой локации, в этой колонне нету камня. Это тоже как бы такой знак, как можно их различать. Далее нам нужно подняться вот туда наверх. Я тоже это дело ускорю. Вот. И снова-таки залезаем под наклоном, так проще всего. Вот, вставляем еще один камушек. И получаем наш сундучок. Нам постоянно показывают вот это место, нам надо будет именно туда пойти. Но мы еще не все статуи обработали, скажем так. Вот у нас еще одна. Но дело в том, что тут у нас еще находится лагерь хиличуров, поэтому у нас будет дополнительная работа разобраться с этим лагерем хиличуров, потому что тут еще сундук. Как вы видите, у нас там приоткрылись ворота. Сейчас я это тоже снова ускорю. Вот. Потому что я еще гореть успеваю. Вообще прекрасно. Вот. Но тут мы быстро, в принципе, разбираемся со всеми. Собираем весь лут. И у нас теперь получается два сундука. Один богатый и один драгоценный от лагеря хиличуров. Так, и теперь нам нужно добраться до самой этой локации, которую нам все это время показывали. Вход находится вот здесь. Кстати, еще вот эта надпись на столбике, которая есть, и мы входим внутрь этого открывшегося храма. И, честно сказать, довольно жутковатая здесь обстановочка. Вот так вот все находится, так все это выглядит внутри. Поэтому нам нужно спуститься вниз к стражнику руин, который находится посередине. И далее у нас испытание, которое будет состоять из 3 этапов. Я буду снова ускорять, потому что я довольно долго это все делала. Мне урона не хватало. Вот. В первом испытании мы бьем стражника руин. Во втором у нас такие детеныши вишапов. Они очень противные, если честно, я не люблю с ними возиться. Вот, потому что они вечно куда-то улетают, куда-то убегают и все такое. И на 3-м этапе у нас будет ждать вот такой вот руинный охотник, и дополнительно к ним еще будут дети вишапов, детеныши, то есть. Вот. И вот это довольно долгий весь процесс, если честно. Вот. И после победы над всеми 3 у нас открывается вход в тайник. Хорошо то, что с мобов тут хотя бы падает лут, что мы не просто так это все дело уничтожаем. И далее мы попадаем вот в такую вот комнату, в тайник. И тут мы видим, у нас есть драгоценный сундук и роскошный сундук. Поэтому мы смело забираем нашу награду. И с роскошного сундука у нас тут выпрыгивает Паймон, которая говорит, что тут у нас старания щедро вознаграждены. Вот тут у нас сокровище и какое-то кольцо. И нам нужно найти кого-то, кто разбирается в древностях. Вот. То есть наша вторая задача — это найти человека, которому мы сможем продать это кольцо. Ну и тут у нас еще, кстати, артефакт. Между прочим, 5-звездочный. Если у вас низкий ранг, то как бы вот, вы знаете, где, если что, взять. И, кстати, еще такой момент. Квест можно начать здесь. Если вы просто нажмете на вот эту надпись,
у вас автоматически этот квест запустится, точнее, он не запустится, он просто будет у вас в списке заданий. Я этого не делала, поскольку я знаю, что мне сперва нужно было эти камушки собрать. Поэтому, если вы хотите, чтобы у вас оно просто висело в заданиях, вы помнили об этом квесте, то вы можете сразу нажать сюда. Далее нам нужно вернуться в Лиюэ, и нам нужно найти людей, которые помогут нам продать это кольцо. Один из них находится здесь, внизу, вот, а второй находится вот тут вот. Но дело в том, что продавец, который находится немного ниже, он у меня занят, он в другом задании сейчас задействован, я не могу его запустить. Поэтому у меня единственный вариант — это вот аж в самый низ спуститься. Здесь у нас находится торговец по имени Болай. Вот, мы запускаем с ним разговор. Вот. И у нас появляется кнопочка, вот самая верхняя. Мы отдаем ему кольцо. И по итогу он может нам продать это кольцо за 180 тысяч моры и еще кое-какие вещи. Кое-какие вещи, это, если я не ошибаюсь, то это искушение адепта. Это очень хорошее блюдо, 5-звездочное. Вот. Поэтому вот так. Квест пройден. Если у вас есть вопросы по другим заданиям или вы хотите увидеть какой-то конкретный гайд, то обязательно пишите в комментариях. И не забудьте подписаться, чтобы не пропустить мои новые видео. Спасибо, что остались вместе со мной. До встречи в следующих видео. Пока-пока.